Сознание того, что на землю Днепропетровскую никогда не вступала нога предстоятеля Русской Церкви, придают этому патриаршему визиту всей град и на сию землю особый смысл. Я в полной мере проникаюсь чувством ответственности, которая одновременно сопровождается искренней и глубокой радостью. Увидеть эту землю, известную своим твердым стоянием в вере православной. Ведь именно здесь, на этой земле, не на жизнь, а на смерть, отстаивалась вера, а вместе с ней и свобода украинского народа. И из памяти народной никогда не идет подвиг казах, которые защитили веру и защитили народство. Но нелегкими были многие десятилетия жизни, в том числе и в этом графе, когда закрывались храмы и когда люди отлучались от веры. Вот этот святой храм был закрыт, но затем, когда годы военные вновь возродился к жизни, то уже после того времени никто и никогда не посягнул на эту святыню. И в этом кафедральном храме собирался народ для горячей молитвы, о самих себе, о церкви своей, о народе своем и верим, что Господь слышал и слышит эту молитву. Сегодня мы празднуем День памяти Святой Равноапостольной Княгини Ольги. И я радуюсь, что мой приезд в Днепропетровск совпал с этим днем. Это получилось случайно, совпадение просто определенных обстоятельств, связанных с выполнением программы но одновременно в этом вижу и великий символ. Святая равнопостальная Ольга, родившаяся на Псковской земле, на северно-западной окраине Руси, прибыла в Киев, мать городов Руси, а затем получила крещение в Константинополе и снова вернулась в стольный град Руси, твердым намерением и большим желанием содействовать обращению ко Христу всего народа. Но ей это не удалось сделать сразу, потому что сын ее Святослав не был готов принять христианство. И потому Ольге пришлось многое вытерпеть, выстрадать, чтобы самой веру свою сохранить, воспитать в обиде своих внуков, внуков. И мы знаем, что именно при князе Владимире, внуки Святой Боги, Русь обретает крещение. Вот этот пример свидетельствует о том, что исток Святой Руси, наша древняя отмечено великими подвигами веры, утверждение православия. Пример святой воли свидетельствует о духовном единстве всего пространства Святой Руси, которое и было очерчено, в том числе и при ее участии, великим подвигом множества святых угодников, святителей мучеником и исповедником. Вот это духовное пространство и есть наш единый духовный дом. И говоря так, в какой раз повторяю тем, кто не хочет слышать, мы не посягаем ни на суверенитеты людей, ни на национальное самоопределение. Мы защищаем то, что принадлежит Богу и то, что вручено Церкви. И если отступимся и перестанем защищать, то исчезнем из истории, как исчезали те, кто возводил гонение на Церковь Божью, кто пулил имя Христова, кто пытался разорвать его нечленный питон. Пусть память о святой равнопостной Ольги еще и еще раз напомнит нам о нашем духовном единстве неразрывном во Христе Иисусе, об общих духовных истоках, хранителями которого является православная церковь. Я буду очень рад здесь вместе с вами молиться. Молиться о благополучии Днепропетровска, его жителей, всей области, о народе, где пребывающем, о церкви.